Девочки, всем привет! Вы на канале Таро Клуб Марго. Давайте посмотрим сегодня. Ну, такой полушуточный расклад, да. Стучит, гремит, дверь откроет, сердце успокоит. Итак, что у нас стучит? Девочки, вы сами себе стучите. Может быть, сейчас исключительно сами собой заняты вы. Решаете какие-то свои проблемы. Свои задачи какие-то. Кто-то собой занят, кто-то своими делами упорядочивает что-то. Ну да, вы, скорее всего, над какой-то ситуацией работаете, девочки. Дожидаетесь результата. Ну, тут ситуация, скорее всего, к концу подходит. Да пытаетесь прояснить какую-то ситуацию, девчонки, со своими, может быть, отношениями, да, со своим отношением к кому-либо. То есть вас сейчас вот этот вопрос больше всего занимает. Вопрос, потому что уже довел до состояния, скажем так, мягко депрессивненького. Прояснить что-то хочется, что-то понять, что-то узнать. К самой к себе вернуться, девочки. Здесь вот прям так говорят карты. То есть сейчас вы заняты. Вот это для вас, ну, главное, наверное, сейчас, на сегодняшний момент. Что гремит? Ну, что гремит, девочки? Выход из иллюзий гремит. То есть здесь человек вам стал предельно ясен и понятен, да. То есть здесь разочарование в человеке. Потому что человек, ну, может быть, в какое-то время и казалось вам, что он вам идеально подходит, с ним было классно, здорово, весело. Но много чего вы узнали об этом человеке. То есть здесь выход из иллюзий. Здесь выход из иллюзий. Могли какие-то слухи до вас дойти, да, сплетенки. Ну, то есть что-то такое. Могли что-то вы узнать из общества. От знакомых, от друзей и так далее. Дверь откроет. Сам медведь придет. С чем придет-то медведь? Да с чем придет? Так и придет по пажику опять. Как ни в чем не бывало, девочки. Придет, как ни в чем не бывало. Может быть, с расстоянием, может быть, долго его не было. Девочка придет вот опять вот к вам, знаете, расслабиться. Во всяком случае, собирается. По королю жезлов, да, это же действие все-таки у нас. То есть намерен так действовать в вашу сторону. Припереться может в неожиданное для вас время, когда вы уже тут решили не ждать, выбросить из головы, из сердца и вообще. Ну, то есть здесь вот идет восстанавливаться, расслабляться, свои какие-то мечты исполнять. А ваша мечта по поводу вот этой встречи, она уже, знаете, она уже себя изжила, эта мечта. То есть вы уже перестали ждать, вы уже занялись собой, вы уже пошли к себе. Ну и сердце успокоит. Девочки, сердце ваше успокоит. Правильно выбранная дорога. Хорош сидеть в самообмане, и вы это поняли. Здесь больше нет веры вот этому вашему товарищу. То есть на будущее у вас освобождение от всего вот этого вот. Кто-то выходит из бездуховных отношений, кто-то из самообмана, кто-то из обмана вот этого человека, да, вот из сплошных обманов. И эта дорога правильная, иерофант. То есть вот для кого-то это был просто формат встреч, для кого-то это было, знаете, вот, ну, циклично. То есть, да, человек как-то там жил нормально, более или менее, допустим, да, потом косячил, потом уходил, возвращался. То есть здесь вот прекращение вот этого. И на будущее вы больше такого не хотите. Ну, вот как-то еще хочется пару карт достать. А тут надоело ждать, бояться. И, девочки, тут не у всех проиграется, что вы просто с ним встречались,
Здесь может быть и ваш император, да, который ходит, бродит, блудит, непонятно себя как ведет. Здесь, в общем, окончание отношений. Надоело ждать и бояться, действительно. Здесь здравый рассудок, холодная голова у вас, как у императрицы. Если вы не были женой этому человеку, то здесь окончательно рассеивается иллюзия о том, что вы ею станете. То есть здесь вот подходит расклад как для жен, так и для любовниц. Ну, то есть здесь вот трезвая голова и понимание, что представляет из себя мужчина, и окончание отношений с ним. И окончание ожиданий этого мужчины. И окончание ожиданий, пока он исправится, станет нормальным. Ну, вот здесь вот так, девочки. А поскольку расклад такой скоростной, да, так скажем, то это довольно-таки скоро все произойдет. Ну, вот так вот как-то. Всем пока.